Артемка, приятно, я Игорь. Никому не интересно. Давайте посмотрим, то есть послушаем о вашем байке. Что? Не, подожди, что вы можете о нем сказать? Кто это? Сузуки. Бульвар М109, а он доделан вами, переделан вами. Немножко. Катафоты поменяли. Только ничего не трогает. Давайте послушаем, как он звучит. Друзья, под ваши аплодисменты! А чего вы так аплодируете, как будто... А это микрофон просто очень тихо. Я бы... Громче, громче! Артем, вы на меня не смотрите, когда газуете, смотрите на телочек. Друзья, что вы скажете? Шестой мотоцикл Артем. Громко, да? Громко. Ух, и мощно, как-то так объемно оно так получилось, как будто вы весь формой дом. Да? Глядя на Артемку, сразу видно, что ух, Артем. Можно его так? Или вот так?